Уже неделю работает новая патрульная служба. По организации работы могу сказать следующее. Если раньше граждане звонили на телефон 102 и информацию получал наш дежурный оператор, то теперь, звоня на телефон 102, оператор Днепропетровский эту информацию отрабатывает и забивает так называемую в базу цунами. Цунами – это центр управления нарядами. Как только он забивает в базу цунами, здесь сразу же по кривому рогу у нас создана центр управления нарядами, который находится на территории Криворусского отдела полиции. Находится такой же блок управления и получения информации в районном отделении полиции. Оператор считает информацию, где совершено правонарушение либо преступление, и сразу туда направляет ближайший экипаж. Ближайший экипаж полиции в течение 5-10 минут прибывает на место совершения правонарушения либо преступления, разбирается уже в ситуации. Если есть возможность самим разбираться, принимает соответствующие меры. Если есть необходимость призвать на помощь и необходимость выезда следственной оперативной группы, на место выезжает следственно-оперативная группа. Сбоев пока не было, система работает, взаимодействие со службой патрульной полиции у нас установлено, поэтому вопросов нет. В зависимости от полученной информации, от сложности, от э, той информации мы уже принимаем решение, то ли это действительно необходимо вмешаться именно сотрудников следственно-оперативной группы, собрать качественный материал и дальше зарегистрировать его по ЕРДР, то ли на данном уровне, в любом случае, информация заносится в журнал единого учета. Она в любом случае обрабатывается, потому что проходит по цунами. И сотрудники полиции уже принимают решение, то ли сами разбираются, то ли на место прибывает естественно оперативная группа для более качественного сбора материалов, потому что в составе естественно оперативной группы находится дежурный следователь, это как правило, это находится эксперт криминалист, это находится сотрудник криминального блока, который может сделать подобовок по, по, квартирный обход. Если необходимо, мы задействуем территориалов, это отделение полиции по месту совершения правонарушения либо преступления. Туда выезжает старший участковый участковый зональный, так называемый, который обслуживает эту территорию и реально может нам дать оценку. Поэтому работаем, взаимодействие есть, сбоев не было. 26 числа личный состав у нас на усиленном варианте будет находиться, потому что ряд мероприятий начинается с 26 и заканчивается 29. -м. Особенно большой наплыв у нас будет граждан и мероприятий это на 28. -е. 28 традиционно это 241 -го годовщина образования Кривого Рога. Это день пограничника, как раз в день будет проходить. Ну и, соответственно, это будут проходить выпускные вечера. У нас уже разработан расчет силы и средств для охраны публичной безопасности. Там, где будут проходить выпускные вечера, значит, территориально будут обслуживать сотрудники районных отделений полиции. Если не будут хоть личного состава, будут, будут помогать сотрудники Криворожского отдела полиции с управления бывшего. Вот. Охрану публичной безопасности на стадионе, где будут проходить именно массовые мероприятия, на подъездных дорогах, на территории прилегающих к школам будут обслуживать сотрудники патрульной службы. У нас уже была дважды проведена рекогностировка. Вот, допустим, на стадионе «Спартак» у нас будет задействовано 130 человек без резерва. Только по периметру будем находиться, обеспечить охрану общественного порядка, пропускной режим будем осуществлять. Также у нас будет находиться в помощь нам данные сотрудники с муниципального и гвардии, в которых будут находиться металлоискатели. Расмещение также будет и транспорта, тоже специальная площадка для этого есть. Поэтому именно по данному дню все меры будут приняты в соответствии с действующим законодательством. И охрана общественного порядка полностью ложится на Криворожский отдел полиции. С поставленной задачей мы справимся.